меня снимаешь? They becoming friends with the circle well. Hey, listen to me. Are you a G? Selling them bricks and just smoking your weed. If you happy, LSD. Drugs in your system are harming your teeth. Smoked out and believe I'm selling them trees. Охуенно в новой шапке теперь. Раньше был в ушанке, сейчас стал, блядь, мусульманином, блядь. Что делаем? Короче, так, сахар, да, вот сахар. Камеру солил ебан, блядь, прости. Нихуя у тебя яйца маленькие, чем, блядь? Я не виноват, что у меня яйца маленькие. Человеческие, что ли, блядь? Пиздец. Это еще и С2, блядь. Где пепси, блядь? Куда мусор? Ну, не убрал, вовремя. блядь. Морозилку убрал, блядь. Ты чё, сука, блядь, не расходи ничего? Ты чё нахуй? Не въебывайся. Охуеть, ты что сделаешь, блядь? Вот это не покажи. Навел сразу. Уверил. Если что, Lil Boom already dead. Бля, его родители смотрят. Бать ты миксер. Чьи? Я показал. Охуенный кадр был, блядь. Ебашь еще и... Показываю кулинарный навык, блядь. Ты охуел. Блядь. Потому что две камеры, одна, чтобы снимала лицо, другая... чтоб Нихуя у тебя снимала туда специальная юбка, блядь, типа, чтобы разбивать. Пиздец. Чего у вас мусульманов только нет, блядь? Давиду молча, кстати. Сахар, блядь. Весь килограмм? Нет. Где у тебя ты ножницы, сделал? блядь, в этом доме, нахуй? Ножницы? Нахуй тебе ножницы? Ты охуеешь. У меня сахар был, кстати? Правильно он готовит? Я не знаю. Что это такое за продукт, рассказывай. Молоко, сколько процентов жира? 3,2. Почему именно 3,2, почему не 1%? Почему вы решили выбрать именно это? Потому что чем жирнее, тем лучше, нахуй. Видишь, какой худенький, прям мальчик, нахуй, ему надо больше кушать. А тебе тоже я бы сказал. Нихуя ты, неожиданный поворот. Неожиданный поворот. Бля, у тебя есть какая-нибудь миска, чтобы куда поставить молоко потом? Чтоб с пола, блядь, подавать. Мусульманка не принято. Смотри, когда мы откроем пакет молока, если он упадет, пизда будет рулю. Так что его нужно куда-нибудь поставить, какой-нибудь сосуд. Для этого, Сосуд, чтобы ты блядь. его нашел, блядь. Да, блядь, не, в песуду, давай, нахуй. Мусульмане так не делают. А что делать, блядь? Пакет положил, нахуй, в холодильник стекал. Да, ебать ты красивый. Но это тогда на твоей совести будет открывать. Похуй. Правда. Как я крути. Ножом, нахуй. Ты там чистый, нет? Да, ну, не, не чисто. Колонка, блядь, молока залил. Ты залил. Сколько нужно залить молока? Лил пип, нахуй. Примерно 500 миллилитров, но так как нас больше, зальем все 600, наверное. Что делать? Положи в пакет. Сука, а куда его, блядь, потом? Пакет сперва, блин. В пакет, блядь. Сука. Да, он, сука, он открыт. Дядя, слышишь, блядь. Славяне пользуются такими темами, как пластиковые контейнеры, которые вот Да, блядь. туда ставишь и все, Да, блядь. да. Блядь, славяне Ну, нахуй. блядь, таджики никогда не рационально не поймут. думают, блядь. Таджики, нахуй, никогда не поймут. Русские, блядь, не умеют думать, нахуй. Гаджеты, Ты, блядь, не умеешь думать. свои гаджеты используют, мы такого не делаем. Короче, все, Камрон, теперь мне нужна твоя помощь. Бля, нет. Блядь. Блядь, Ладно, иди давай. стримашься сюда. Что? Что тебе надо? Короче, нужно сыпать муку, блядь, пока я буду мешать. Давай. А, да, Но я скажу, когда остановиться, блядь. Я не буду. Давай, блядь. Ну что ты нахуй? чуть-чуть по одной хуйне. Не, нормально, да насыпь нормально. Сыпь, Да сыпь, насыпай, блядь, добро нахуй. Нет, для двух. Сыпь, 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 сыпь. Давай, я Сыпь, что-то сыпь, план делаю. Давай нормально. Сыпь, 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 сыпь. Еще немножко, еще.
Куда хуяришь, блядь? Еще сыпь, блядь. Куда хуяришь, блядь? Еще сыпь, сыпь. Все, пока остановись, пока остановись. Тормози, Пока блядь. остановись. Блять. А сгущенку? Да погоди, нет, блядь. Дай покушать нахуй. Может, воды добавим? Давай. Яйца дай. Я положу. Дам их тебе, обратно. Блядь. Свои яйца, да? Ух, хотите удивить парня, разбьем его яйца, блядь. Ой, блядь. Еще муки нам. Блять. Сейчас. Ладно, давай. У нас много слишком получилось, поэтому много муки нам. Мне кажется, у нас дохуя блинов получится на самом деле. Охуенно, нажремся, блядь. Как суки. Еще сыпь, блядь. Дохуя, да, Сука, ты, блядь, так своей матери отсыпать будешь, нахуй. Я матери нет, блядь. Все, остановись. Ну что ты выебываешься? Фу, блядь. Замела мое сердце. Что же мне поможет забыться? Буду сегодня очень нетрезвым. Разницу сознание в принципе с той страницы есть граница, есть я. Внутри меня герою. Спасибо просто, что ты меня. Машин просто засканил нас на муку и на сахар. Пиздец, блядь, все мне осталось. Пистолет, так. Не звонят в военкомат. Не пойму, чем, блядь. Что делаешь, рассказывай. Помазываем равномерно сковородочку маслом, чтобы блины не прилипали и не пригорали. Где потише, пожалуйста? Давай шоу. Девочки нравятся джанки, вымоченная в воде. Давай, ебани, реально. Да нет, ты че? Давай! Ебани, давай. Да похуй, один блин Да пройдем. похуй. Давайте каждый попробует. так. Да, давай. Интересно еще. О! Да давай. Давай. Подожди, он еще не готов к перевороту. А, ну давай. Давай, Паш. А, давай! Така. Так, Аля. Блять, пизда нахуй. Он тебе не поджарится, да. Да похуй, переворачивай, давай. Похуй, все равно кушай, блин. Не, все, больше не будем так уебываться, а то иначе мы не поедим так. Да ничего, Мимо. не любишь, А пусть половинчатый пожарен, давай так. да. Зато с кайфом. Блядь, луна сегодня красивая. У нас сегодня красивая, блин. Мне кажется, Сука, отлипай ты, тварь. писать эти песенки мать. Да похуй, двойная толщина охуенно будет. Такие же, как ты сам. Если это не хобби, Реально така, бля, какой-то пиздец, не могу. Что за хуйня? ты не шутки шоу, кругом ведьм, как саль. Крути ее. Крути, блядь. Блядь. Дай мне тебя узнать, дай мне тебя Сука, блядь. тормози, дура, блядь. узнать, дай мне тебя узнать, дай мне тебя узнать, дай мне тебя узнать. Так. Конечно, у вас на блине не очень похож будет, но ладно. Давай еще ебанем, кстати, сделал потом. Охуенно, хорош, блядь. Я заснял, это бобер, блядь. Ой, блядь. Мой эликсир. Мой эликсир. Мой эликсир. Мой эликсир. Блядь. Ой, блядь. Просто, блядь, сразу же уходит, блядь, обратно нахуй. Охуенно, да? Дай мне, я еще не попробовал, блядь, за сгущенкой. Со сгущенкой, блядь, со сгущенкой. Ну и в камеру зрителей попробуйте. На. Сам тебе. Вот задел. Ты как с едой обращаешься, мусульман, блядь? Поедай. Со славянской едой как обращаешься? Давай, вот, позаботься обо мне. Сейчас забор. Оу. Бля, там немножко Блядь, края- он горячий. края подгорели немножко. Коря, блядь. Края, блин. Колян, блядь. Ты сколько, ебани? Кого? Маслица. Под пивасы пей. Колян. Хуя, блядь. Вот. Блядь, ебани нахуй, давай. Сука, молодец. Ебать. Откуда Блядь, воздух? живой смотри Ну нахуй. откуда воздух, блядь? Ой, блядь. Компас освещается. Да, блядь. Ягода малинка. А, воздух, блядь, ушел. Пизди по вот так. Какая ты грустинка. Блядь. Ягода малинка. Крутится голова и залетает.
Это он, блядь. Ай. Тяп. Тяп-тяп-тяп-тяп. Сука, ебаная хуйня. Ой, блядь. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Тихо записывай футаж. Сука, член. Охуенно. Тяп-тяп-тяп-тяп. Сука, вот так вот. Никто не знает,